Как говорится, и еще, смотри сюда. Так. Чисто кардинал. Смотри, растет. Такие вот гроздочки. Такого сочного. Смотри, какие. Ух, вот это гроздочки, смотри, какие. Вот это точно я виноград с собой возьму. Вот такое путешествие без интернета. Но хоть какое-то удовольствие получу от пребывания здесь, в Крыму, Алушта. По родным интересным местам гуляем.